Любесеньки, вітаю всіх вас на моєму каналі. Дмитро Кострильові з нами сьогодні чарівний одеський мах. Сергій Кобзар. Сірежа, привіт. Доброго времени суток. Сіреж, радий бачити, радий чути, що ти з Незламної Одеси виходиш, незважаючи на що, Давай так коротенько про ночні обстріли Одеси. Що це було цей раз? Щось інше, як завжди? Типу, а що тобто, інше? Що було, то і було. Тобто... Прям кажуть, що в центрі, в центрі впало багато де. Ну, все одно как бы, ж, якби в основному ж шкода. Порт вони хотіли то есть а, порт і центр, там воно все так би бы, рядом. Окей, mm -hmm. okay. uh, давай з тобою коротенько перейдемося по тих надважливих питань, які зараз є. Дивись, зараз ще, все все частіше почали звоню звучать інформація про те, що Україну беруть ЄС в двадцять 7-му році на початку вже вона вступить. Я розумію, що можуть бути різні спецефекти там примінені, але все одно, тобто, вони вирішили в Європі, що ми вступаємо в ЄС. Ой. Я понимаю, как бы, что мы обсуждаем общие новостные моменты. Мне бы хотелось посмотреть в лицо тому, кто вот эти новостные моменты вообще выносит в люди. Все, Сережа, это все, это же вся Европа и вся Украина. Там даже не порахуешь и не пошукай, не найдешь. Посмотреть, взять так колоду карт, запустить вместе со шкатулкой в рожу и сказать, нахрена вы вот это сыти людям в уши. Так. внезапные перемены сила ну блин все равно я наверно самый пессимистичный но здесь выпадает что да действительно могут быть внезапные перемены в решении этого вопроса но угу. это все равно как бы нужно будет продавливать это раз это будет недолгосрочно это два угу и еще, опять же, понятно, что вроде бы, типа, мы как все туда должны, типа, зайти, но я уверен, что мы зайдем с какими-то ограничениями. То есть здесь карта иллюзии. Это говорит о том, что нам оттянуты сроки, ну, как бы уже тянуть уже, я не знаю, в принципе, сколько еще можно. А момент, мы не получим те объемы, которые рассчитываем с этого вступления. По крайней мере, поначалу нам точно никто... Как-то мы будем, знаете, вот, вроде бы мы там, но на условиях каких-то знаете, как испытательный срок или какие-то yeah. ограничения. То есть оно не не получим вот полные плюшки да, от yeah. того, что мы туда попали. В это будет, время это, это это будет, не будет. Это будет больше бонусов чем обмежений? Естественно, обмежений. Короче, я понял. Бонусы. Бонусы это, мы идем туда. Иллюзия, то есть это мы получим не в том, не в том объеме и не в те сроки. Yeah. То есть и... Я думаю, что... Бонусы в полном объеме получим тогда, когда нас полностью вынудят как-то простроиться под, ну, я бы сказал, больше, может даже под их интересы или под их, но ну, это будет звучать больше как под их правила. Да. Правила все равно прописаны под их интересы. Я тебе розумію. А тепер давай так. Ми розуміємо, що дивись, от раніше, ще років два назад, для українців це була прям така новина, знаєш, яка б їм дуже рада, від якої вони б дуже раділа. Зараз я почату по коментарях розумію, що українці якось так неоднозначно реагують на цей вступ. розумієш? Вони розуміють, чим це чарівато, розумієш? Ну, тому що за ці два роки людей, багато ми ж раніше всі рвалися в Європі, побити Європі, поработати в Європі. По Да, то есть mm -hmm. это считалось каким-то достижением мега, а, как бы за время полномасштабки, как бы многие побыли, увидели, э, почувствовали на своей шкуре, что такое э, побыть э, вне Украины, да, mm -hmm. то есть, и уже очень многие понимают, что там как ты можешь хоть наизнанку вывернуться, ты все равно будешь чужим, ты все равно будешь каким-то вторым сортом, где-то mm -hmm. в открытую это тебе скажут, где-то не в открытую, но это все равно будет именно так. Поэтому многие поменялись. Вообще мы сильно поменялись за время полномасштабки и воспринимаем не только внутреннюю, но и внешнюю политику, обещания и так далее совсем по-другому. Причем, если раньше это было какое-то небольшое количество людей, сейчас этих людей очень много. Думают, mm -hmm. понимающих и планирующих. Mm -hmm. Дивись, есть много информации, что ЕС развалится. Ты когда-то видел эту информацию, эту ситуацию, что ЕС распадается на дребнейшие куски? Mm -hmm. Нет, везде в раскладах показывал еще где-то годика-полтора назад, что будет своеобразная трансформация. То есть, трансформация и того же НАТО, ООН, да, и да. Э, ЕС в том числе, да, то есть, и, в принципе, это неизбежно, потому что, ну, не, не, не выполняет вот тот функционал, который, в принципе, закладывался, и не может она выполнять, да, то есть, не получится выставить какое-то уравнение, да, то есть, всех выровняли. Хтось тягнеть кого-то, хтось розслабить булки, хтось mm. напротигається і так далі. Оце да. те, що Україна вступить в ЄС, це і буде оцей крок до трансформації. Тому що чому ти поки дивишся на картах, але ж ти розумієш, коли беруть воюючу країну, тобто, дивися, в неї якийсь страшний дефіцит. Да? їй треба допомагати, їй треба піднімати. А цим іншим не подобається типу як Орбану, да? І це може реально зруйнувати їхню систему. Я думаю, їм більше може розрушити їхню систему момент. если Украина пусть максимально, да, и дать ей максимально там развернуть. Мы это проговаривали, что по итогу им придется или больше работать, mm -hmm. вот что-то опустить, взять цены, или взять где-нибудь по доступу Ну, поменять. Очень много изменений придется делать внутри. Есть, yes. они как бы не думаю, что к этому как бы особо стремятся и уж особо им это надо, потому что у них уже как бы есть какой-то слаженный момент того, что они делают, для чего они делают, к чему это ведет и так далее. Поэтому mm -hmm. тут такое. Тут то -то, выходит, что ну я тебя вот разумею, то есть европейцы будут не, не Давай так, коли якщо Украина вступить, ой, це это ради армии все делается? Угу. Мое мнение тогда вот вот в данном моменте, да, то есть, учитывая, что э, война, да, то есть и так далее, да, то есть вот эти моменты, что мы ну не в самом интересном положении находимся для того, чтобы туда входить, это делается больше для того, чтобы ну скажем так, знаете, из разряда мы вам не можем помочь, но вот мы вам пустим здесь поработаете сами как-то выпить, да и все, то есть. Э, просто, опять же, личные интересы, вот и все. То есть, чтобы меньше помогать, чтобы дать возможности где-то самим с чего-то взять, вылезти, выгрести, да и все. Но mm -hmm. как -то мы начнем это делать в полном объеме, я думаю, это очень много, и они понравятся. Ну, конечно, не понравятся. Мы очень инициативные, понимаешь, они трошки больше расслаблены, чем мы. Мы же все-таки на, ну, на выживании привыкли жить, понимаешь, люди выживают, и сейчас выживают, и Хоч як би ми не заряджали себе емоційним там, позитивом, але все одно, момент виживання є, це незалежно від кількості грошей, ситуація така. Тобто е війська України будуть реально в складі європейської армії, отак. Я б це перефразував. я думаю, Жор. по ітогу всіх трансформацій, це будуть європейські війська, да, то есть в составі українського, а не наоборот. Ага, ну зду але ми, але разом я поняв, разом. Е, дивись, дуже цікаве питання. Я те мені дуже цікаво, по окупованих територіях. Європа ж не може взяти країну ну, з окупованими територіями. Ми це розуміємо. Як, він, як, як це буде прописано, продумано, щоб взяти Україну, в якій є 20% відсотків окупованої території, яка є в державній державних кордонах? А в чем проблема, что никто не сможет проголосовать, нести какую-то поправку или выдумать новый закон? Давай так, это тебя То есть, что может в Конституции Украины поменяют, что Украина зменшилась? Нет, придумают какое-то новое умное слово, которое якобы объяснит положение, да, то есть статус данных территорий, да и все. Угу. Я да, просто я думаю, теж вони що вони вони на рівні бюрократії, вони і зворотливі. Ти ж поняли. Да що можна так слово, слово написати в такому контексті, не можна вбити. Треба пону не... пам'ятаєш що ці, цю по цю з фільму, да казніть не запаміла. Тобто, можна кому поміняти і помінялися. Дивися зараз. Я розумію, що їм може треба. Ти все таки бачиш, вони кажуть, що війна з Росією буде 2-3 роки. Може раніше ти бачиш реальну цю війну, не в Бал... не в Прибалтиці, а в Європейських країнах. Я в этом уверен, что она будет. Я в этом уверен с самого начала. То есть, это ну, неизбежность. То есть в любом случае, то есть, если в лучшем случае это будет экономический формат, который делался в принципе всегда, сейчас он будет, будет более жесткий. Угу. А в худшем это будет ну, момент прямого столкновения. Все зависит от того, в какое время, на каком формате, на каких условиях насколько действенных условиях, насколько они будут выполняться. То есть все зависит от того, что будет решено э, на территории Украины. То есть с Украины это началось, на Украине это может закончиться. Чем быстрее они это поймут, тем легче им будет складываться в их жизнь в ближайших 10-15-20 лет. Вот, смотрите, вот Кацюня 68 пишет, что все варианты умов, это пасха для Украины. И питаю, мы куда-то поспешаем? Давай так, вот швид... эти швидкие реакции сейчас, они, они будуть... Вони і будуть для української влади утотожнюватися з фіналом війни, типа вступили в Європейський Союз, це те, чого ми досягли того, чого ми хотіли. Оце вони і буде ж не в тому, що вони нам розкажуть, да, то есть, что поставили, от ми туда сильно хотіли, і ми туда вошли. І от ми типу, все-таки продавили момент того, що от все не хотіли, а ми все-таки там. Вопрос: в тому, що, як на нас звичайних людях скажется это вступление, в что оно, к чему оно нас приведет. Это так же самое, как быстрое какое-то перемирие, да, то есть, ну, никто же не хочет, чтобы было еще одно а то, да, и чтобы через 5 10 лет это было все еще более ужасно, более кровожадно, более террористично, да, то есть никто же этого не хочет. Все же хотят так, чтобы, если это заканчивается, да, то заканчивается хотя бы там на лет 50-100, да. Uh -huh. Далі посмотрим, що там з Рашки останется, то есть на сколько частей вона по ітогу розвалиться. А давай так Сереж, а що для українця середньостатистично, як, як він э, програється для України, для, для нього сценарій, що Україна вступила в ЄС і стала членом цим повноправним. все просто. Сначала ведуть э, то тобто спочатку будуть э, кнуты, а пряники потім посмотрим, как у вас вийде вижити під кнутами. Все просто так це логічно ну так ну, угу. ну, да, але розумієш, з іншого боку може прийти оце розчарування що ми так цього хотіли, і, знаєш, і, і визнати ситуацію що ми цього хотіли, а тепер цього не хочемо це дуже важко Ну тому що ми це хотіли з позиції рівних, а нас рівних ніхто не хоче до, до сих пор принимать да. те кто, то, в принципі, не, не те, а їх багато, хто не хоче хочет принимать за Угу. тем больше они сопротивляются, тем хуже, опять же, по итогу будет им. Потому что у нас и так, как бы, ну, на все на системе выживания, все на том, что, ну, ну да. завтра, завтра есть, это уже хорошо. А если появилось и послезавтра, вообще огонь. Офигенно. Любасенький, поставьте, будь ласка, лайк, потому что сейчас мало в кого есть светло. Для... И так вы вот поможете другим людям побачить этот эфир. Сереж, Украина, украинцы развалят Европейский Союз? Ні, почому то не розвалить. Думаю, ну, що це русська орда, що приїхали з русским миром і взяли все розвали і уничтожили. Нет. Ну, в плані оця українська вольниця, вона наче продемонструє багатьом країнам, що це рабство трохи, що немає розвитку, немає допомоги підприємництві. Тобто, знаєш, це такі умови, коли тобі некомфортно. Знаєте, тут ми, от, В Америці момент бомжа это, в принципі твой вибор. Тобто да? ти можеш. Yeah. Бути... Выплаты, жить под мостом, и в принципе ты можешь ничего не менять. Да, то есть ты это выбрал. Не так сложилось, тебе так в принципе комфортно. Но очень много есть европейских стран, которые находятся в такой позиции, в принципе, норм, а кто-то берет тянет. Эти, кто тянет, берут, компенсирует тем, кто сидит ровно ножом. Да. И от того, что придут туда украинцы, они придут не с вольницы, они придут с тем, что покажут, что можно здесь. Больше можно продвинуться дальше, можно брать развиваться. Вопрос в mm -hmm. том, надо ли там всем, кто находится, это развитие. То есть надо ли, готовы ли они работать больше, yeah. готовы ли делать это качественнее, готовы ли они это делать за меньшую оплату, готовы ли они вкладываться сегодня для того, чтобы было будущее завтра, послезавтра, а может быть не у них, а у их детей. Mm -hmm. Я думаю, они к этому не готовы от слова совсем, потому что они не понимают, как это так. Все хотят жить здесь, yeah. здесь сейчас и сегодня. Да. Окей, э, цікаве тоді питання. Україна війна зак закінчиться, і ці економічні проблеми, з якими Україна зіткнеться, вони реально складні і дуже страшні. Оцей вступ Європейський Союз допоможе Україні э, перебороти ці труднощі піти в якийсь розвиток. Ну, моє мнение, що але да, Воно поможет, поможет опять же, как все обично. Все будет как обычно. Мы зашли туда, mm -hmm. ворвались. Это будет из разряда. Ну, ну, представьте себе такой большой швейный цех. В нем все шьют, у всех есть какая-то норма. Да. Yeah. Вот. И влетает туда украинец, он понимает, что он может сделать норму гораздо больше. Сделать он может это, потому что он хочет заработать гораздо больше. И в принципе нету такого, чтобы он там к концу дня упал с выкинутым языком на плечо. Ну что, остальные должны будут как бы подтянуться под это все мероприятие? Или как бы не сильно этого а украинцы будут любить, который ворвался будет, в этот швейный цех и начал показывать, будет, что в принципе да. можно сделать больше, задействовать э, может быть меньше людей или больше людей, но не делать там как что кто-то сидит, одну пуговицу пришивает только, а второй пришивает вторую пуговицу. И типа куча рабочих мест, все себе на лайтах и все с зарплатой. Да. Ну хорошо, но получается, что І там ми невигідні, і самі ми не зможемо піднятися. Помієш, ну складна ситуація. Там ми будемо як ізгої, тому що ми у нас інший знаєш, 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 примітивно по сервісу. Алло. Український сервіс. Ти тут? Сереж, ти тут? Йопаний русский живий, блядь, зі чуєш мене? Любесники, ну Одеса була після обстрілу, реально нема світу, немає інтернету. Я ну, вас бережіть. Ти тут чи ні? Що сука? в місті блядь, руками? Перезайди. Е, Любесінки, зараз Сергій повертається, але оте, що він сказав про росіян, так воно і трапиться. Чисто, якщо підтримуєте, поставте лайк. Я просто знаєте, що дуже цікава ситуація, в якій ми відбуваємося. Ми реально роботящі люди. Ми реально знаємо, як зробити лучше. Ми можемо це робити. А, а на нас дивляться, як на придурків. Типа, що зарвати, нащо це, кому це треба? Це ми багато хто помічає по ресторанному бізнесу, по ногтям, по, по сфері обслуговування, що наші хочуть, давай зробимо. А ми можемо, а в нас вийде. Тому, любесеньки, я знаю, що ми в сто раз краще, ніж вони всі. По-чесному. Але ми любимо, нам треба працювати і свобода, і гроші заробляти, і жити в країні, яка це цінує, в якій мир і спокій. Я не знаю, через скільки років у нас буде спокій. Але я надію, що мир, ну, мирно в плані не буде таких масштабних обстрілів, все настане. Сірош, чуєш мене? Так. Да. Слава Богу. Бо ми вже, ми вже всі поставили лайк е, за твої слова, щоб росіян поотсохли оці органи. В ефірі я думаю, виключено. Ні, не виключає. Ну, але любасеньки всі підтримують. Ось Галюна Галюна сказала, що вона підтримується. Сереж, давай. так. Ну, там Просто ти пропадав звук і появлявся. і з'явився в самі міста, там, де треба було з'явитися. Ніхто не може з цим справитися, Сереж. Це таке життя, це інтернет. Е, ніхто не міг не цей звук. Коротше, я тобі знаєш, що кажу? От ми зараз такі ситуації, якісь дуже странні. Ти, ти взагалі бачиш варіант, що Україна, не примикаючи ні до якого Союзу, сама. сама можешь что-то сделать. Нет, ну, у нас э, нету для этого, к сожалению, уже... Я много думал, то есть где мы пропустили этот момент, когда мы могли взять, сделать mm -hmm. это все сами. Мы его давно-давно давно уже упустили, и в принципе упустили мы не из-за того, что, ну, конечно, тупенькие где-то затупили, но момент того, что нам помогли в этом всем. То есть, конечно, ник да. Никогда не хотела, чтобы была сильная европейская страна, прямо в центре Европы, с огромной территорией, с населением, с армией, с ядерным оружием, э, с черноземом и так далее, с выходом в море и так далее. Ну, кому? Не, подожди, ну, ты скажи кем... новитные термины, газ, литий, титан, вот это, ты скажи, это самое ну, важнейшее. Просто отматываем назад, там, 94, 98, 2000 года. То есть сейчас понятно, что в идеале, чтобы ходила такая, побиралась, там, это, то есть не получится, ну, к сожалению, мы в том состоянии, когда не получится, то есть придется, но это не самое страшное, самое страшное, когда нам придется трансформировать эти союзы, да. объединение под себя, вот, придется где-то наступить себе на какие-то моменты, да, то есть чем-то себя может ограничить, в очередной раз посмотреть в глаза всех тех, кто нас кинул и хочет видеть слабых, и только тогда мы уже выйдем на какой-то уровень, где уже они будут проситься в эти союзы и объединения, потому что просто, фактически им просто другого момента выживания не будет. Mm -hmm. есть, если, вот, представьте, такая идеальная картина. Закончилась yeah. война. Украина сформировала какой-то союз военный, экономический yeah. с определенными странами, которые тоже готовы развиваться, которые тоже понимают, что с одной стороны есть, давит yeah. Рашка, с другой стороны давит Америка. Там еще где-то есть Китай, который прыгает туда-сюда, да, то есть, который тоже влазит туда-сюда. Есть еще какие-то страны, которые тоже, в принципе, имеют определенное влияние. И есть куча маленьких стран, но если они объединяются возле одной большой, и они что-то создавать, они хоть как-то могут. Они могут выторговать какие-то цены, они могут как-то выстоять против агрессии. Они могут внутри себя выстраивать какие-то благоприятные и так далее. Условия. То есть скорее всего другие маленькие страны тоже начнут подтягиваться, потому что у них просто не будет физического выбора, иначе какая-то из больших стран Уже. экономически или физически, то есть это по-любому будет. Но до этого времени мы должны будем дойти, и это будет ну, достаточно сложно. Больше того, мы же должны будем еще, кроме этих людей, тех стран, которые в принципе на той же волне, да? То есть пройти тот то пока ну, захотят зашевелиться, когда они захотят посмотреть в будущее, когда они захотят посмотреть, что будет через 50 лет с ними, с их детьми. То есть пока у них там перекрутится что-то. Оно что до сих пор многое не поменялось, то есть глобально. Да. То есть ну, до сих пор у них война где-то в телеграм-каналах и где-то на новостях. То есть, а даже когда оно прилетало где-то там рядышком, находилось легкое объяснение, сбилось с курса, занесло ветром там, не знаю, Перетягнули uh, перетянули не на вашадях, і от оно само там как-то упало. І так, ну, делали... да. її зробили в гаражі. Коротше, недалеко. Сереж, дуже цікаво, понимаєш? але давай так: оцей союз, Україна, Польща, Прибалтика, він реальний до сих пір, чи ні? Не знаю. Може я как-то сильно, а... чим далі ми бачимо. Поведінку поляк да? поляків. Вони ну я Боже, прости, звісно, дякую вам за допомогу. Але так як поляки заробили на війні з Україною, Понімаєш Так як вони підняли свою економіку, так як вони класно підсуетилися і все зробили, ну я розумію, що вони молодці. Але чим є чи можливий союз економічний і військовий між, між нами і ними взагалі? Ну, я можу сильно такий привзято прівзятої я а також таких історичних фактів от яких то мелочей уже в полномасштабку. Если бы я бы вот так формировал бы союз, я понимаю, что это территориально немножко будет подразбросано, но я бы, наверное, больше рассчитывал бы на всю полностью Прибалтику и, наверное, на финнов еще бы рассчитывал, чем, допустим, на... С поляками, мне кажется, можно выстроить какие-то экономические моменты и то до тех пор, пока это будет им удобно, выгодно. Если их петух в жопу плюнет конкретно по поводу оборонки, то, скорее всего, тоже что-то можно будет ну, ну, не знаю, я каждый раз, когда, ну, спасибо, что приютили, спасибо, что очень много да, пришли и так далее. Но я каждый раз вспоминаю эти зерновозы, я вспоминаю каждый раз тогда, когда это было очень надо, это ставилось... А таких же моментов будет очень много. Да, да. может быть кто-то скажет, а да, это же были все равно непростые крестьян, там зерно, там и так далее. Но по факту все равно заходила какая-то денежка, с этой денежки получались какие-то налоги там и так далее. Да. Вот, поэтому ну, не Только знаю. Горы, горы. И получится что-то, и получится с, именно еще и с поляками. Ну, будем не забывать исторически, как кто к кому относился и относится, и вряд ли что-то поменяется. Это где-то в крови прописано. То есть, получается, что может быть, что какая-то горы сильная и спильный ворог объединяет, да, на какой-то период? Вот именно, что на какой-то период. А вот если взять тех же, допустим, прибалтов или финнов, там есть историческая какая-то привязанность такая в моменте того, что они... Ну, тро такое, что они будут стоять до... Вот они пойдут с вилами против танка. Ну, розумієш, тоді, якщо при такий союз, то треба кусок Білорусі займати. Те, що було в князівстві Литовському? Він нам ну, важливий. А от Білорусь поки держиться, він тримає свою, свою якусь непонятну позицію. Ти бачиш, що, якісь, що Білорусь зніме з себе це ярмо російське. Ну, тут, во-первых, опять же, давайте белорусы. Белорусы э, ментально и так более, вот, если, если брать момент осознанности, они уже давным-давно европейцы, они уже давным-давно мыслят как э, в Европе, как в Украине там, и так далее. То есть от того, что там э, русские правят, то, ну, скажем так, ну, это просто на данный момент режим. Пойдет режим, там все, там не надо ничего людям перестраиваться, за что-то держаться и так далее. У них уже другое мышление, и оно было все время другое. То есть, поэтому при смене режима там будет все абсолютно по-другому. Слушай, да, поднимемся. Ну, интересно, а вот падает режим? Да. Когда ты даешь им строки? А там будет как домино. Я это все время говорил, оно звучит так глупо. То есть, как только начнется развал вот на 3-4 части она развалится на 3-4 части рашка там также самый будет момент много очень вопросов будет по кавказу uh -huh. и русская пойдет в ту же самую топку то есть момент режима он также сама будет уходить в жесткую трансформацию это не получится так что сменили и передали там кому-то дальше он в принципе рожа другая режим тот же то есть выходишь дать слабинку режим кремля в россии и там пидают одна за другой да он не даст слабинку. Этот режим не может жить в том формате, в котором есть, вечно. Ну, даже если предположить, что, допустим, ну, момент тех людей, кто формировал, у них есть какие-то возрастные физиологические, блин, и интеллектуальные, то есть, ограничения. И даже их воспитанники, если какие-то будут... Это все равно будут люди, которые видели уже по-другому мир, которые уже не застали э, полноценно Советский Союз, которые не накапливали капитал так, как накапливался так, и не нарабатывали политический капитал так, как нарабатывали их вот сборище маразматиков. И поэтому Нет. даже если их будут обучать, они все равно это будут делать по-другому. Далі, Басенька, поставте лайк. ж ми, ми, ми у нас світло погано тебе, тому не буде недовго. Я тебе спитаю: зараз вийшла інформація на телеграм, що Китай постачає рашки, обладнання та компоненти для виробництва ракет Арішник. Давай так. Подивимось, тобі реально Китай їх спонсує по виробництву розумієш, як не крути? А що їх може зробити? Ну да -да -да. що? Ну, відправили, вони ці запчасті. Uh, да, на Но отправляли на них не на орешник, а відправляли на зборку стиральних машин yeah. сенсорним включением. Yeah, все, yeah. включили, глядіть дурака. Ой, точно, а вы стихали ого, какие вы умные русские, вы стирала карешники себе. Витягували, да. Це правда. На початку війни була статистика, что вони збільшили, здається, в 7 чи 10 разів постачання пральних машин и якоїсь побутової техніки в Росії. Росія брала зі ТЧП, ми це все знаємо. Давай так. закончим на орешнике орешник до конца сичня будет удар по украине с орешником тут пытается так что удары еще будут потом будет какой-то перерыв долги да. по поводу орешников э... Ну, тут опять же тот ответ, в принципе, на предыдущий вопрос. Производство будет очень, я бы сказал бы так, где-то к маю месяцу будет очень сильно раскручено. Да, то есть это будет не разовые какие-то там, что сели, потихоньку спаяли, собрали, а это будет именно потоковое производство. Массовое. То есть массово ребята эти орешники, да? Они будут их делать, и тут дело даже не в полномасштабке, а в плане того, что ну, они видят в этом перспективу. Это раз, и перспективу не только в плане использования, но и в плане продажи. Потому что за время, опять же, полномасштабки, давайте будем честными: они рынок продажи оружия очень сильно, скажем так, уступили. Вот. И как бы ну, завтра остановили они это или заморозили. То есть понятно, что э, хочется швернуть обратно этот рынок, да. А по многим позициям они его уже очень сильно упустили, да, то есть, в плане той же Америки или. Того ж Китаю, особенно Китаю, да, то тобто есть їм по-любому потрібно буде щось нове туди состирати, що чогось завести і сказати, що літає, стріляє, убиває. Тобто, небезпека від цієї міжконідальної балістики, коли вона летить з космоса вниз, виходить, небезпека зростає не тільки для нас, а для всього світу, так? Да? Це вам да, тобто це не будуть разовые какие якщо если сейчас це просто з-за заряда ну, такого что вот, взять, удивить, показать, то дальше это будет масса, Ну, точно попадает то, что выпадает с мая месяца, это будет максимально массовое производство или как-то, ну, увеличение, то есть, будет. Блин, так хочется, чтобы ты сказал, Дима, а на него прилетят все дроны и уничтожат нафиг все эти Ну, тут нет такого, что, ну, давайте, мы же тоже не сидим же, давайте будем честны. Это да. кажется, что, вот, делается и так далее. У нас просто это все как-то... Ну, маленькая, но вроде бы такое где-то самодельное, где-то вообще из разряда, как вообще это было, можно придумать. Да. Двигаемся вперед, да, то есть нельзя сказать, что стоим. Каждый раз, когда нам кажется, что там что-то растет, а у нас вроде бы мы отстаем, вспомните просто начало 22-го года. Все, то есть, и да. у вас вот момент того, что мы не двигаемся, мы очень далеко двигаемся, мы очень быстро двигаемся, и мы вынуждены двигаться, двигаться, потому что, ну, у нас обстоятельства таковы. То есть мы тоже развиваемся. И Давай уже, так, да. мир уже увидел момент того, что это не просто там к дрону примотали гранату, да, то есть, ну, да. вспомним тот же Крымский мост, вспомним, возьмем, этот самый, Москва, Весь, да, да. Да, и так далее. Все, что казалось мега нереальным, оно вдруг оказалось более чем реальным. Ух. Составление себестоимости вложенного и разрушенного очень-очень интересно и точно да. идет в пользу ну, к нам, то есть, поэтому... Да. Двигаємося, двигаємося і будемо дігатися далі. есть, тобто, можливо, що то буде. Вот сейчас мы с ним думаем, что как-то его там дрон заб'є. А может, там будет не дрон, может, там какой-то луч направиться, ні там где-то в космосі розваляться, а може взорветься завод. Все ж буває такое, так вот, бив-бив завод, раз і взорвався. Дасть Сергій правил, басники в фіналі. Я скажу так, що не просто так Україна переходить дорогу США у виробництві озброєння окремих видів і американцям це не подобається. Тому ж хай для вас це. Косвіно покаже, що ми все-таки рухаємося правильно, і виробництво зброї йде, може, не якійсь там балістики але щось серйозне, новітнє, яке теж конкурентно здатне, правда, Сереж? Ну оно все одно двигається, ну не вийде. Тим, більше нас винудили яким то моментом, вони могли оставить нас в каком-то такому э, каменном веку в плані развития оружия, тобто давай его. хочешь, оно надо, то есть жить-то как-то надо, надо как-то выкручиваться, то есть надо как-то двигаться, надо как-то выживать, и поэтому вынуждены были, то есть, ну, не получилось по-другому. Да. Ребесеньки, выживем и прорвемся, я впевнен в этом. Сережа, дякую вам за прекрасный эфир.